Современный научный городок – это не обязательно скучно, а наоборот, может быть ярко и весело. Посмотрите, это главный вход в технопарк Сколково. Здание выглядит внушительно, но даже здесь нашлось место для креатива. Только взгляните на эти необычные скульптуры. И это место для обязательного селфи. И неудивительно, что конференция молодых ученых Startup Village в Сколково – это тоже не скучное сборище ботаников, а настоящий фестиваль под открытым небом с пикниками и рок-концертами. Среди этого веселья нашлось место и серьезным сессиям, мастер-классам и презентациям новых проектов. На конференцию из нашей республики приехали сразу 9 резидентов IT и технопарка Якутия. И для каждого из них такая площадка – настоящий шанс заявить о себе. Здесь сконцентрированы почти все игроки, в общем-то, да, российские и даже немножко международные. И здесь гораздо проще налаживать контакты, чем гоняться за каждым индивидуально. Вот. Помимо этого есть еще и конкурс. Это возможность для молодых компаний не только выиграть приз, но и заявить о себе достаточно громко на большую публику. И якутским технологическим компаниям есть что предложить. Например, вот этот автоматизированный робот-пылесос с забавным названием «Видроид» уже стал настоящей звездой выставки. Конечно, идея не оригинальная, есть и японские, и немецкие аналоги. Зато наша разработка в 5 раз дешевле. Причем видроиды могут общаться между собой, например, передавать информацию, какие участки уже помыты. И у якутского ноу-хау уже есть покупатели. Самое важное, мы подписываемся с командой серьезных инженеров на промышленный дизайн роботов. То есть это будет уже не отверточная сборка, а нормальный промышленный стандарт с технологической картой. Второе, мы нашли здесь серьезных людей, готовых вкладываться на Дальний Восток и развивать промышленность инновационного характера. У нас в городе Якутске, в ТОСР Кангаласы. Проект «Видроид» во время конференции выиграл грант на 2 миллиона рублей. Причем еще один якутский стартап тоже оказался в победителях. Это приложение для смартфонов, с помощью которого можно худеть. Главная фишка – своеобразный тамагочи в виде котика, который выступает в качестве тренера и мотиватора для пользователя. Если пользователь стабильно, регулярно занимается по программе тренировки выбранной, то котик очень хорошо выглядит, он счастлив, он отправляет своему пользователю такие счастливые, мотивирующие, хорошие, наверное, сообщения, push-уведомления. А если же человек начинает пропускать сообщения, он начинает грустеть, позже он начинает толстеть и в конце концов может совсем впасть в кому, если человек начинает систематически пропускать свои тренировки. Интерес у участников конференции вызывают и другие якутские проекты. И в их перспективности уверены лучшие инноваторы страны. В Якутии традиционно всегда были интересные проекты из биомедицины, во многом связанные с непростой широтой, на которой находится Якутия. Все, что связано с холодовой непереносимостью, с экстремальными температурами. По словам экспертов, Якутия на Дальнем Востоке – это регион номер 1 по инновационной активности. Во время конференции Startup Village между правительством нашей республики и фондом Сколково было подписано соглашение о сотрудничестве и поддержке технопарка Якутия, резиденты которого получат прямые выходы на все ресурсы Сколково. То, что наши стартапы, наши инноваторы смогут после подписания этого соглашения воспользоваться возможностями фонда Сколково для продвижения своих проектов. Это большое имеет значение для них прежде всего, в целом для нашей экономики, для нашей республики. В следующем году в это же время, в этом же месте снова соберутся лучшие умы России и будут презентовать новые разработки. И надеемся, что за этот год в Якутии родится еще больше идей, которые поразят воображение айтишников не только в нашей стране, но и за ее пределами. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва. День за днем.